Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Есть такие рецепты пирогов, которые хочется готовить очень часто. И сегодня я вам хочу предложить рецепт одного из таких пирогов. Можно готовить с любыми начинками. Он получается очень пышный и вкусный. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Итак, давайте начнем приготовление. Сразу приготовим тесто безопарным способом. У меня 300 мл теплого молока, где-то градусов 38-40. Добавляем ванильный сахар, грамма 3-5 можно. Щепотку соли для баланса вкуса. Одну столовую ложку сухих дрожжей. Если у вас свежие прессованы, то в три раза больше, где-то грамм 20. Сюда же добавляем 100 грамм сахара. Смешиваем Сюда же добавляем 2 яйца и желтки и белки вместе. И 100 мл молока. Без запаха. У меня кукурузное. И 100 мл масла растительного без запаха. У меня кукурузное. Все смешиваем. Добавляем муку. Я отвесила 700 грамм белой пшеничной муки. Просеиваем ее. Все сразу не добавляю. Добавляю с осторожностью должно получиться мягкое тесто, нежное. Точное количество ингредиентов под видео в описании в инфобоксе обязательно укажу. И все смешиваем. Тесто нужно хорошо вымешивать. Хорошо вымешанное тесто даст очень хороший результат. И поэтому сейчас мы подпыляем мукой на поверхность и будем вымешивать на столе. Даже если тесто немного будет липнуть к рукам, ничего страшного. Можно будет добавить немного растительного масла. Самое главное, не забить тесто мукой. Посмотрите, какое тесто у нас получилось. Я минут 10 его вымешивала. Оно совершенно слегка липнет к рукам. А так, в принципе, оно готово. И у меня осталось 60 грамм муки. Пошло 540 грамм муки. Всего. В миску немного растительного масла. Обваливаем, скатываем в шар. Все готово. Накрываем крышкой и отправляем растаиваться на час-полтора. Каждые полчаса обминка. Посмотрите, какое у нас красивое тесто, какая ферментация. Обминаем тесто и достаем на рабочую поверхность. Делим тесто на 14 частей. Итак, 14 шариков по 86 грамм. Скатываем в ровный шарик. Выкладываем на тарелку для дальнейшей расстойки минут 10 дадим им отдохнуть я подготовила форму форма у меня 32 сантиметра в диаметре всю ее промаслила растительным маслом и выстелила пергаментную бумагу и на боковинках и у основания форма готова итак булочки наши расстоялись 8 штук у нас пойдет на булочки с нутеллой. 5 штук у нас пойдет на украшение лепестками. И одна булочка у нас пойдет на украшение просто декоративное, любое. Я мукой пользоваться не буду. Вот так просто распластываем. Переворачиваем на лицевую часть. Наполнение может быть любое. У меня нутелла. Одну чайную ложечку достаточно вполне. собираем цветочком. Муку мы не используем, поэтому она легко защипывается. Вот так. Очень важно хорошо защипнуть, чтобы не раскрылась. Вот такая полочка. Собираем к серединке. Создаем вот такой мешочек счастья. И остальные булочки тоже самое проделываем. Выкладываем форму немного на расстояние. Вот так ровно выложили. И теперь готовим следующую часть. И сейчас немножко припыляем мукой и раскатываем 5 шариков. Формируем небольшой пирог сверху поливаем маслом, совсем чуть-чуть. Сливочным можно, топленым маслом можно. Посыпаем сахаром, чтобы чувствовалась слоистость. И дальше следующий пласт. Выкладываем сверху и подравниваем края. То же самое маслом и посыпаем сверху сахаром. И так поступаем со всеми пятью шариками. У нас получится 5 слоев. Четыре будут промаслены и посыпаны сахаром, а последний мы не промасливаем. последний пласт. Подтягиваем до всех остальных. И нам сейчас нужно этот мини пирог разрезать на 8 частей. И еще делаем надрез посередине. Не прорезаем до конца. Берем одну часть, прокручиваем вот так. У нас получается вот такой красивый лепесток слоистый. И то же самое проделаем со всеми остальными. Так, чтобы слои не нарушать, все делаем аккуратно, деликатно. Вот так. И немножко вытягиваем. Вот так. И теперь между булочками вот так красиво выкладываем к центру, к середине. Немножко можно вытянуть. И сюда прямо требуется серединка. Это пока накрываем пакетом. Пусть расстаивается. А мы пока готовим украшение подпыляем немного мукой и раскатываем в пласт. Раскатали пласт эллипс и сейчас наносим нутеллу тонким слоем. Скатываем рулетиком защипываем край выкладываем рулетик на шов нужно обвалять в муке и разрезаем пополам посерединке перекручиваем вот так косичкой собираем веночком. И вот такую шоколадную розочку мы сейчас установим в середине пирога. Вот так посередине. Накрываем пленочкой и в теплое место на минут 25. А тем временем пока включаем духовку. Пирог наш расстоялся, сейчас смазываем яйцом и молоком и уже будем отправлять в духовку один желток и 1 столовая ложка молока. Все хорошо смешиваем. Пирог расстоялся, он очень нежный, поэтому очень деликатно наносим. Первые 10 минут мы отправим в духовку на 200 градусов. Наш пирог так чтобы пирог сразу зафиксировался и не расплывался. А потом уже на 180 градусов до готовности, где-то еще на 25-30 минут. И в конце сейчас еще раз пройдемся и уже потом немножко на шоколадную розочку нашу. Я два раза прошлась по пирогу и сейчас вот немножко розочку, так как здесь присутствует шоколад, чтобы не испачкать тесто, вот так слегка При желании можете посыпать кунжутом, либо миндальными лепестками. Но я считаю, что этот пирог очень красивый. Его ничем украшать не нужно. Отправляем в духовку. Смотрите по особенностям вашей духовки. Пирог готов. И мы сейчас дадим пирогу минут 40 отдохнуть. Потом будем извлекать из формы и пробовать. Посмотрите, какой мягкий пирог. Изумительный. Он остыл. И сейчас я сверху его смазываю медом. Либо можно смазать повидлом, джемом янтарного цвета, чтобы он был еще более блестящий, гламурный и вкусный. Пирог получается очень мягкий, очень вкусный и нежный. Всем настоятельно рекомендую приготовить это универсальное тесто. Если понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком, делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Пишите в комментариях, как получается у вас. Я вам буду очень признательна. Не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до новых встреч, друзья, на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Пока-пока.